Это новая рубрика нашей программы «Кухонные тайны» Сталика Ханкишиева. Посмотрите, что я вам принес. Горшочки, любимцы всех домохозяек. Но помимо горшочков у меня здесь есть особая баночка. Баночка с застывшим зирваком. Готовил плов. Специально положил чуть больше мяса, чуть-чуть больше лука, чуть-чуть больше моркови и одну головку чеснока. Отложил в банку и убрал ее в холодильник. А потом, и вот этот день настал. Допустим, внезапно пришли гости. Допустим, просто торопимся и некогда готовить по-настоящему, от начала и до самого конца. Достаем баночку из холодильника и ставим ее либо в микроволновую печь, либо в горячую воду, чтобы жир растаял. И пока зирвак подогревается, необходимо промыть рис. Берем по 100 грамм риса на едока. 100 грамм риса поместится в один полулитровый горшочек. И теперь все очень просто. Мясо, морковку и жир раскладываем поровну по горшочкам. Поверх зирвака ровно по 100 грамм риса. Рис я взвешивал, когда он был сухим. Но после промывки, после замачивания он набрал в себя воду. И сейчас это уже 130, может быть даже 140 грамм очень хорошего риса. Понимаете, да, что каждый горшочек это ровно одна порция. А на одну порцию, 2-3 зубчика чеснока будет в самый раз. Как раз на одного едока. Ну и кому надо, тому перчик. Зирвак соленый, его было 200 грамм. Риса я насыпаю 100 грамм. И выпьет он еще 120 грамм воды. 220 грамм еды требуют хорошей щепоти соли. Иначе рис будет невкусным. Ну и заливаем водой, так, чтобы покрыло. То есть все примерно так же, как в обычном плове. Но на этом моя работа закончена. Потому что сейчас я понесу эти горшочки в печь, а вы в духовку, разогретую на 200 градусов. Горшочки следует поставить в стороне от углей. Но это я говорю вам на случай, если вы когда-нибудь построите для себя печь, для того, чтобы получать огромное удовольствие. И пусть они постоят ровно 40 минут. Всего за 40 минут плов будет полностью готов. Ну все, вот он, момент истины. Эх, перчик зажарился, зарумянился. Да и рис сверху. Я хочу показать вам, каким сверху получился рис. Рис буквально запекся. И мне кажется, что это очень хорошо, очень вкусно. Ну а каков рис там, внизу, внутри? Здесь сверху получилось нечто вроде казмаха. Пересыпем, полюбуемся, посмотрим. Ха-ха. А внутри-то рисень как рисеньки. А внутри-то плов лучше не придумать. Следующий горшочек. Перчик в сторонку. Мне интересно, каким получился этот запеченный перец. Ну и выкладываем рис. Отлично, и второй горшок. Браво! Супер идея. Супер идея. Знаете, вообще нормальные умные люди такими идеями не делятся. Нормальные бизнесмены на таких идеях деньги зарабатывают. Ведь изначально у нас был обычный плов. Блюдо, скажем так, для чайханы, для харчевни. Пришел кто-нибудь покушать, говорит, что у вас есть? У нас плов есть. Вот казан только что открыли 2 часа назад. Ну, человек и ест из этого казана. На самом деле, если говорить о ресторане, то каждая порция должна готовиться отдельно. Одному человеку перец нельзя, другой чеснок не хочет, у третьего от лука аллергия. Но это я шучу. На самом деле, ведь можно готовить с разными сортами риса, с разными крупами, с тем же самым булгуром, с гречкой и так далее. Заготовка одна – зирвак.
А дальше какой хочешь сорт риса, какие хочешь добавки. Один говорит, изюм дай, второй говорит, я без гороха плов не ем. Так вот, плов на любой вкус и всегда свежий, всегда приготовленный индивидуально. Всего лишь навсего за 40 минут, пока гости за столом посидят, салатиками побалуются, либо чаем желудок прополоскают. Вот тут-то тебе плов и готов. Подаешь гостям плов и говоришь: приятного вам аппетита! Пловы разные нужны, пловы разные важны. Раз казан и два казан, сливы, масло и каштан, курага, изюм, лимон, искры, пламя и огонь. Корочка из теста тоже будет к месту. Золотистый рис с шафраном. Это плов Азербайджана. Меня зовут Сталик Ханкишиев. Это программа о вкусной и здоровой пище. Сегодня мы будем готовить азербайджанский плов, который называется каурма шахбалы. Шахбалы в переводе с азербайджанского – это каштаны. А что такое каурма, я вам сегодня еще расскажу. Вот она у меня, оттаивает. Я поставил готовую каурму в горячую воду для того, чтобы золотистое топленое масло растаяло и освободило уже подготовленное мясо – баранину. Но самый главный продукт для азербайджанского плова – это не мясо, не каурма, не изюм, не лимон, не каштаны, ни даже масло и мой любимый лук. Это рис. Нет риса для азербайджанского плова лучше, чем рис басмати. Полюбуйтесь на это белое золото. В азербайджанской кухне очень ценятся сорта риса с особым ароматом и вкусом. Но ничто не влияет на вкус риса лучше, чем обычная соль. Горсть соли для замачивания. Не беспокойтесь, рис не впитает в себя всю соль. Рис возьмет ровно столько, сколько ему потребуется. А теперь залить горячей водой. Градусов 70. По счастью, у меня здесь есть такая горячая вода. Каурма уже растаяла, полюбуйтесь ею. А вода имеет температуру именно 70 градусов. Ну что это такое 70 градусов? Можно вскипятить в конце концов воду в обычном чайнике и пусть постоит минут 20. Вот и будет 70 градусов. Заливаем рис. И пусть постоит минут 40, может быть даже час. А вода в казане должна вскипеть очень бурно. Ну а пока займемся луком. Лук необходимо нарезать особым способом, по меридиану. Так он меньше выпускает сока и остается более сладким. Да-да, азербайджанские пловы имеют выраженный кисло-сладкий вкус. И знаете что? Если попадется белый лук, возьмите именно белый. Он как-то вкуснее получается. Может показаться, что лука очень много, но жариться он будет долго, ужарится и останется его как раз в меру. Курагу в плов некоторые повара, кулинары кладут прямо целиком. Я предпочитаю нарезать ее. Нет, не слишком мелко. Вот так примерно. Каждый плод на 3-4 полоски. Вот и вся нарезка. Остальные продукты пойдут как есть. Воду, где мы будем варить рис, необходимо хорошо посолить. На каждый литр воды неполная столовая ложка соли. Это минимум. Вода вот-вот закипит. И считаем. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7,5 ложек соли я беру, потому что взял 7,5 литров воды на 1,5 килограмма риса. Меньше нельзя. После замачивания с риса слили воду и тщательно его промыли. Вы посмотрите, как он увеличился в объеме. Уже в 1,5 раза. Рис опускаем в очень бурно кипящую воду.
Посмотрите, видали где-нибудь, чтобы вода так кипела? Щепок наложили под казан, вот она и закипела. И сейчас очень важно засечь время, потому что рис басмати варится от 6 до 12 минут. Я предполагаю, что этот рис будет очень хорош ровно через 10 минут. Таймер на 10 минут. Тесто для казмаха, для корочки, которая будет лежать на дне казана. Я вам попозже все объясню, а пока что мне надо очень быстро раскатать 3 абсолютно одинаковых круга теста. Подпыляем стол мукой и начинаем раскатывать. Можно было бы раскатать это тесто и одним куском, но я хочу, чтобы казмах у меня получился как бы слоеным. Хотя бы 3 слоя минимум. Сложим и отложим в сторонку. Вот здесь, под полотенцем, пускай не высыхает ни в коем случае. И следующий кусочек. Я хочу рассказать рецепт теста. Полкило муки, 1 стакан сметаны, воды сколько-то дольете, 1 яйцо. И кроме соли непременно добавьте куркуму, чтобы тесто получилось праздничным, золотого цвета. Знаете, вот у азербайджанцев вообще очень яркое восприятие цветов. Я еще помню азербайджанские свадьбы, где невесту одевали в красное платье. А самая популярная азербайджанская песня называется «Сары Ялейн», что означает «невеста, как из золота, вот как это тесто». Понимаете? Невеста из теста. Тесто нам понадобится спустя несколько минут. Пусть полежит здесь. Вот-вот рис будет готов, я уже чувствую по запаху, поэтому мне понадобится большое сито, дуршлаг и емкость, куда будет сливаться горячая вода. Мы пойдем заглянем в казан. О, видали? Видали? Видите, как изменилась вода? Вода помутнела, вода стала чем-то похожа на кисель. Но это не проблема, здесь все абсолютно естественно. Из риса выходит крахмал. И этот крахмал сейчас останется здесь, в казане. Мы сольем его, а на поверхности риса крахмала практически не будет. Осталось 40 секунд до назначенного времени готовности риса, но я же вижу, что он уже отлично готов. Вынимаем. Обязательно надо дать стечь в воде. Этот плов так и называется сюзьма плов, то есть рис, с которого стекла вся вода. Сцеженный плов. Я думаю, что я собрал из казана почти что весь рис. Но сколько-то его там еще осталось, нехорошо оставлять. Вот перелью воду из казана в кастрюлю через сито. Горстка риса, но как же ее можно оставлять? Это ребенок или пожилой человек наестся. А теперь берем топленое масло и тесто. Начинаем устраивать казмах, подкладку под рис. Да-да, рис еще будет готовиться, еще час или полтора, но уже без воды, только с маслом и шафраном. Полюбуйтесь, какое масло. Медный казан отличается от чугунного тем, что тепло сквозь него очень быстро проходит. Медь обладает огромной теплопроводностью. Но если нет медного казана, ничего страшного. Можно готовить и в алюминиевом. Можно готовить даже в казане шарообразной формы. И я вам больше того скажу. Очень многие хозяйки в самом Азербайджане сейчас готовят плов в обычных кастрюлях. И все получается отлично. На газовой плите тоже можно приготовить очень хороший азербайджанский плов. Следующий слой теста. И еще немного масла. Да, слоеное тесто оно такое. Требует масла, а потом еще немного масла. И еще немного масла на поверхность теста.
И, наконец, пора закладывать рис. Вот когда рассказываешь, как готовить азербайджанский плов, кажется, что все очень легко и просто. А на деле все не так уж легко, не так уж просто. Аккуратно пересыпаем рис, ни в коем случае не комочками. Пускай ложится рассыпчато. Пусть сквозь рис струи пара гуляют. Пусть рис дышит хорошо. Я хочу обратить ваше внимание на то, как лежит рис в казане. Он лежит как бы горкой, не прикасается к бортам казана. Он весь уместился на поверхности теста, на казмахе. Еще немного масла сверху. Масло должно стекать по рису и обволакивать каждое рисовое зернышко. Рис варился в воде и напитался водой. И сейчас при нагреве вода из него будет испаряться. Будет испаряться и конденсироваться на крышке и капать вниз. Особое несколько слоев салфетка из вафельных полотенцев. Можно просто взять вот такие вафельные полотенца, положить под крышку. И вот так крышкой вместе с салфеткой и накрываем плов. Под казаном небольшой огонь, редкие языки пламени. Где-то тлеет уголь. И так 40 минут. Час. Одна свадьба, если готовят, то и 1,5, и 2 часа. Чем дольше простоит плов в казане, тем вкуснее он и получается. Итак, в азербайджанский плов, по крайней мере сам рис, не идут практически никакие специи, за исключением одной. Эта специя называется шафран. Из недавнего путешествия в Азербайджан я привез очень хорошую новость. В Азербайджане начали выпускать на продажу вот такой отличный шафран. Знаете, сколько в этой коробке шафрана? 11 грамм. Но лучше я покажу вам, как выглядит честный 1 грамм шафрана. Идите сюда, идите поближе, посмотрите, полюбуйтесь. Это целый пузырек, битком до отказа набитый шафраном. Ведь обычно за 1 грамм выдают гораздо меньшее количество шафрана. Ну, так производители халтурят. Но не в Азербайджане. В Азербайджане все по-настоящему. И для вот этого огромного количества плова нам понадобится всего лишь навсего доля грамма настоящего шафрана. Я добавляю к шафрану щепотку соли и растираю его. Заливаем растертый шафран кипятком и наблюдаем за чудом. Посмотрите, можно сказать, 150-200 миллилитров воды окрашивается в яркий, прекрасный красно-оранжевый цвет. И вот этим настоем шафрана необходимо полить плов. Рис я поливаю не весь, а как бы кольцом. Так одна рисинка получится ярко-желтая, а одна чисто белая. И плов получится очень красивым. С рисом справились. Теперь самое время заниматься сухофруктами, мясом и каштанами. Включаем плиту. Небольшой сотейник, либо не очень глубокая сковородочка. Пара ложек топленого масла. И в это топленое масло опускаем изюм, кишмиш, без косточек, мелкий, белый, аккуратный. Он отлично подходит именно для плова. Только теперь, пожалуйста, осторожно. Нагрев регулируйте очень аккуратно. Изюм не должен пригореть. Изюм не должен засахариться. Наоборот, он должен только прогреться в топленом масле. Изюм лежит почти что в один слой, но иногда помешиваем его, чтобы равномерно прогрелись все ягодки. И посмотрите на чудо, которое сейчас произойдет с этим изюмом. Он надуется, он примет ту форму, каким он был на веточке, на винограднике. Он вберет в себя немного масла и наоборот отдаст в масло свой восхитительный аромат. Все, видали, какой изюм? Дальше его жарить не надо. Убираем, если какое-то масло останется здесь, в сотейнике, ничего страшного. Наоборот, нам придется добавить еще немножко масла, потому что следом в сотейник отправляется курага.
Курага, если ее нарезать, оставить целиком, тоже надувается, как изюм. Но нарезанная курага красивее выглядит в плове, а во-вторых, она лучше передает свой вкус и аромат маслу. Ну все, готово. Я не знаю, может ли быть что еще прекраснее. Прямо концентрированные кусочки меда. Понимаете, вроде бы мы готовим в присутствии масла, но назвать эти процессы обжариванием трудно. Однако вот эти замороженные каштаны, пребывание в ложке другой топленого масла тоже освежат, усилят их вкус, раскроет всю прелесть этого продукта. Понимаете меня? Каштаны, топленое масло. Готовые каштаны перекладываем не только сами каштаны, но и масло, в которое осталось в сотейнике. Все это нам пригодится чуть-чуть попозже. Вот теперь самое время заниматься луком и мясом. Я ставлю на плиту довольно большую кастрюлю. Кстати, кастрюля ведь по-азербайджански так и будет. Казан. Масло. Если мы хотим приготовить вкусный лук, то необходимо масло. Это особая каурма, залитая топленым маслом. И это топленое масло ароматизировано мясом, и не может быть ничего прекраснее. Вот так. Я думаю, что этого вполне достаточно. В масло опускаем весь лук сразу. Довольно много лука. Лук необходимо пожарить медленно, чтобы его чешуйки превратились в некое карамелизированное подобие сухофруктов. Послушайте меня, я знаю, как это сделать, но для начала лук можно накрыть крышкой. Правильное обжаривание лука, превращение лука в гастрономический шедевр, пожалуй, что самая сложная задача. По крайней мере, она занимает довольно много времени. Но сейчас я хочу вам показать то, что некоторых может шокировать. Здесь 3 столовые ложки сахара. У нас было 4 головки лука. Смело посыпаем лук сахаром. Мы же собирались с вами из лука приготовить некое подобие сухофруктов. Так почему бы и не добавить сахар? Слегка убавляем огонь, и к сахару необходимо добавить лимонный сок. Некоторые используют не свежий лимон, а обычную лимонную кислоту. Ну, знаете, такая, в виде кристалликов, в виде порошочка. Но со свежим лимоном, да еще с узбекским, ташкентским, видите, какой он, кисло-сладкий. Все получится еще вкуснее, еще лучше. Кстати, ноу-хау. Кислоту от второй половины лимона можно было бы использовать при отваривании риса, чтобы он гарантированно получился рассыпчатым. Но я знаю, что у нас и без лимона все будет в полном порядке. Немного куркумы на лук, чтобы лук стал по-настоящему красивым. Лук – это нижний слой мясной составляющей плова. Да, пора закладывать мясо. Мясо-то у нас практически готово. Это каурма. Каурма, приготовленная из очень нежной мякоти. Укладываем поверх лука. У меня здесь 1,5 литра каурмы. Если бы я брал сырое мясо, то у меня бы ушло 1,5 килограмма, а то и 2 мякоти. Пожалуй, что я впервые скажу такие слова, но вот это топленое масло лишнее. А не лишним будет посолить и поперчить мясо. Да, это же мясо. Оно должно быть очень вкусным. И соленым, и в меру перченым. Ну а где же аль-бухара и каштаны? Следующий слой именно что каштаны.
аль-бухара, которая даст дополнительную кислинку. У нас здесь уже есть немного кислоты от лимонного сока. Но аль-бухара, завяленная слива особого сорта, дает совершенно особую, уникальную фруктовую кислинку. С кислым закончили, переходим к сладкому. Курага. Ну и поверх всего изюм. Накрываем крышку и ждем минут 30-40. И рис будет готов, и мясо, лук, сухофрукты. Все будет готово одновременно. Здесь полный порядок. Я чувствую, я понимаю. А рис пахнет так, что на всю округу слышно. Откроем, проверим. Во-хо-хо-хо-хо. Вот он какой. Каждый раз, когда открываю плов, если все получается хорошо, радуюсь буквально как ребенок. Но сейчас часть плова надо отложить в сторонку с тем, чтобы освободить казмах. Собственно говоря, вот таким восхитительным образом приготовленный рис и называется пловом. Скажите честно, скажите откровенно, вы когда-нибудь видели более прекрасно приготовленный рис? В этом и состоит преимущество раздельных пловов. В этом и состоит преимущество приготовления плова сюзьма, то есть сцеженного. Ну что же, достаем мясо и все остальное. Ну а как лук, каштаны? Сейчас. 1 минуту. Ну как? Разве это не аппетитно выглядит? Я понимаю, что для многих может показаться шокирующим. Как же так? Сухофрукты, мясо, рис. Но вот если съездите в Азербайджан и один раз попробуете, какими получаются пловы в Азербайджане, я вас уверяю, вы это все полюбите. Вы без такого плова еще скучать будете. Но я не положил еще самую вкусную часть плова. Это то, что называется казмах. Золотистая промасленная корочка из теста, которая служила подкладкой под рис, чтобы рис не пригорел. Знаете что? А положу-ка я и себе немного плова. Попробовать хочу. Масло в этом казане очень ароматное. Оно напитано вкусами лука, сухофруктов, собственно говоря, самого мяса. Но мясо в этом плове не главное. Главное все-таки в этом плове рис, да каштаны, которые я очень люблю. Ну все, дорогие друзья, приятного вам аппетита! Дорогие друзья, многие знают меня как видеоблогера, как телеведущего, но на самом деле я являюсь автором множества кулинарных книг. Все вот эти книги я написал сам, сфотографировал все фотографии сам, и это, пожалуй, что главный труд моей жизни. Одна из моих самых любимых книг – это книга «Плов. Кулинарное исследование». Эту книгу следует читать немного не так, как остальные книги. Она раскрывается и читается не вот так, а как компьютер, как ноутбук. Вот так. Знаете, для чего это сделано? Дело в том, что кулинарная книга должна жить на кухне. На кухонном столе, как правило, не очень много места. Когда мы разворачиваем книгу вот так, она занимает вот сколько места. А если мы книгу поставили вот так, у стеночки, она занимает место ровно в 2 раза меньше. Вы видите, какого качества эта книга.
Видите, сколько труда в нее вложено. Но я хотел бы рассказать о ней немного поподробнее. Здесь очень много теоретических статей, которые объясняют, почему необходимо готовить именно так, почему рис необходимо замачивать, как его промывать, при какой температуре образуется клейстер, крахмальный клейстер, и почему рис становится липким, почему плов становится тяжелым. Эта книга рассказывает о всем многообразии блюда под общим названием плов. Ведь для многих плов – это блюдо, которое готовится в казане, в котором есть непременно мясо, лук, морковка, рис, иногда чеснок, перец, горох, изюм, кто к чему привык. Но на самом деле плов – это очень многогранное блюдо. Плов можно приготовить с любыми продуктами, если у вас есть рис, вода и масло. А иногда можно приготовить даже и без риса. Можно сам рис заменить какой-то крупой и оставить технологию приготовления плова. Здесь, разумеется, в этой книге очень много рассказано о различных сортах риса. Ведь каждый сорт риса требует своего подхода. Так вот, сколько он пьет воды, сколько времени он должен готовиться, насколько он увеличивается, сколько масла в него наливать, чтобы плов получился в меру жирным. Кстати говоря, о масле, о жирах для приготовления плова здесь рассказывается в целой статье большой. Здесь рассказано о пловах не только с мясом, но, например, и пловах, которые можно приготовить только с грибами, постные пловы. Здесь рассказывается о том, как жарить лук, как жарить морковку, как ее нарезать, эту самую морковку, как меняется рис, что влияет на его рассыпчатость. Книга разделена на 3 главы. Первая глава для начинающих. Начинаешь готовить, вот прямо начиная с первой главы. Не пропускайте рецепты. Каждый рецепт – это как практическое занятие. Прочитал, усвоил, приготовил и получил крепкие, надежные знания. Можно двигаться дальше. Я ручаюсь, что если кто-то в течение, года, 2, либо даже 3 лет прочитает эту книгу и приготовит по ней все вот эти рецепты поэтапно, этот человек будет готовить плов, не только плов, пловы, намного лучше, чем вы можете попробовать в любом ресторане. Уверяю вас. Все продукты, благодаря тому, что плов стал очень популярным в России, теперь можно купить. И любой рис, любой жир, любой казан, любые необходимые принадлежности, все, что хочешь, есть. Но как раз плов с ревенем. Вот весна, и постоянно все спрашивают, а что сделать с ревенем? Разросся ревень на даче. Я расскажу. Я расскажу о превосходном плове с ревенем, о плове, который готовится не только с мясом, но и, например, с уткой, с курятиной, с рыбой, с чем угодно, с вишней, с айвой, с долмой. Одним словом, весь тот прекрасный мир, который объединяется общим названием плов, в этой книге. Плов – одна из вершин кулинарного творчества Востока. Я от всей души желаю вам успешного покорения этой вершины. Эту книгу, как и любые другие мои книги, можно купить на моем интернет-сайте, в моем интернет-магазине stalik.ru. Все официально, оплачивается официально. Книги отправляются курьерскими службами либо почтой по России, по большинству стран СНГ. И всюду, куда только доходит почта из ближайшего Подмосковья, откуда я шлю вам горячий привет, пожелание крепкого здоровья, хорошего настроения и, конечно же, как всегда, приятного аппетита.